Я Геннадий Ткаченко-Папиж, актер театра и кино. Долгое время я мечтал побывать именно в Тбилиси, в Грузии. Когда я приехал сюда, я походил по местам необыкновенной красоты и хочу признаться в любви к Тбилиси. Ой, единственное, что печально, не хочется уезжать отсюда. Камарджоба. Камарджоба. Ага. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, откуда вы, как вас зовут и чем вы хотите нас удивить? Я Геннадий Ткаченко-Папиж. У меня есть украинские корни, папа и мама из Украины. Приехал я к вам из Берлина. Ага. Вот, да. Ну, что представите? Ну, сегодня будет не совсем обычное действо. Это не номер, это полнейшая импровизация. Ага. Вот. Я хотел бы, чтобы мы все вместе попытались создать атмосферу космоса. То есть тишины. Да. Ну, давайте попробуем прочувствовать, о чем же нам хочет поведать матушка Земля.
Спасибо большое. Спасибо за космос! Через вас, правда, разговаривал космос, через вас, правда, с нами контактировала Матушка Земля. И спасибо за эту красоту, и за эту гармонию, и за этот контакт, который вы нам всем подарили. Я по правде скажу, я не был готов к медитации, я не был готов вылететь сейчас из этого стула в космос. Вначале я скептически отнесся к вашему тексту, но то, что вы сделали потом, это меня поразило и меня убедило абсолютно, что вы очень-очень-очень интересный актер и очень интересный человек искусства. Спасибо вам. Это было чудо из чудес. Это было идеально, это было фантастически. Я не знаю, как все это называется. Я слушаю это впервые, этот жанр, я имею в виду. И я думаю, что мы сейчас в Грузии на нашем проекте имеем абсолютно новое слово в истории нашего проекта и даже в истории нашего телевидения. Это было фантастически. Спасибо большое. Мы в космосе, вы в полуфинале. До встречи, спасибо. მე არაფერი მსგავსი ლაივში არ მომისმენს. Арцме.